Всем здравствуйте! Всем известно, что сейчас идет сезон простуд. Такие простуды, что не поддаются никаким лечениям. Дорогостоящие лекарства и не всегда помогают. Для этого вот и вспоминаем такие рецепты старые, которые еще лечили наши мамы нас. Берем луковицу, стакан молочка в кастрюльку и кипятим. Видите, уже пузырьки пошли. И сюда помещаю лук. Немножечко кипятим его, помешивая. Все. Вот так помешиваем, помешиваем. Ну, чтобы хорошо молочко закипело. Вот так оно прокипело минуток 2-3. И теперь ставим ситечко на какую-нибудь баночку или стаканчик, кружечку. И вот так процеживаем этот лучок. Процеживаем. Настаиваем 2 часа. И потом ребенку даем по ложке через каждый час. В течение дня вот. Это очень хороший способ. Пробуйте, девчонки. Будьте здоровы. Пусть вам не пригодится этот способ. Вот так вот получилось. Все. Пока-пока.